Монтаж короба длится к концу, близится к концу. Все уже, заговаривались. 12 часов ночи. Весь день работаем, осталось обшить. Все уже, 10 раз снимали верхний короб. 10 раз его ставили, подгоняли. Сейчас делаем верхнюю крышку. 2 крышки, между ними будет изоляция. Вот такая красота. Обшиваем ГВЛ. В дальнейшем будет монтироваться камень.